Тили-бом, тили-бом, на дворе высокий дом. Тили-бом, тили-бом, ставят резные в нем. Против дома у ворот жил в сторожке старый кот. Подметал дорожки перед домом кошки. Вот пришли к богатой тетке два племянника-сиротки. Постучались под окном, чтобы их пустили в дом. Пошли вы, попрошайки, небось хотите сливок? Ну, я вам зазову. К богатой кошке гость пришел, известный в городе козел, с женой седой и строгой, козою длиннорогой. Петух явился боевой с начищенными шкурами. И привел он за собой своего соседа Борова. Сейчас бежим взглянуть на ваш чудесный дом. О нем весь город говорит. Мой дом для вас всегда открыт. Прошу всегда вступ. Почтенный хозяйка, ты спой-ка нам и сыграй-ка. Что бы вам, друзья, сыграть? Мы вам поможем подыграть. Я от души благодарю. Везу вас в воскресенье ко мне на день рождения.
проводили соседей до ворот. Словечко за словечком и снова разговор. А в доме перед печкой огонь прожег ковер. Вернулся кот Василий, и кошка вслед за ним. И вдруг заголосили: Пожар! Горим! Горим! Дили-дили-дили-го! Загорелся кошкин дом, загорелся всем добром. Где ж теперь я буду жить? Что я буду сторожить? Кот шагает по дороге, кот Василий хромоногий. Спотыкаясь, чуть бредет, кошку под руку ведет, посмотреть в окошко шнурится. Здесь живут петух и курица. Я бы сам был рад пригласить вас в гости к нам. Но вы надо отвлекать в гости, когда нам приходят гости. Так зачем же в эту среду звали вы меня к обеду? Я за вами навсегда, и сегодня не всегда. И живем и тесновато, и у нас тут цыплята. Эй, хозяюшка, впусти. Мы измучились в пути. На дворе и дождь, и снег. Ты впусти нас на ночлег. Не жалей для нас угла. Вы спросите у козла. Что ж ты скажешь нам, сосед? Говори, что места нет. Мне коза сейчас сказала, что у нас тут места мало. Шутит, видно, бородатый, да у нас тут тесновато. Постучитесь вы к свинье, место есть в его жилье. Ну что же, Васенька, пойдем. Постучимся в третий дом. Вот как весело поют. Мы нашли с тобой приют. Постучимся к ним в окошко. Кто студится? Кот и кошка. Ты впусти меня, свинья. Я осталась без жилья. Нам сами 5 мая, я двинулся негде-то. Есть постоянные дома, постучить туда, кума. Я кошкин дворник, старый год, прошу у вас ночлега. Укройте нас от снега. А кот Василешка, ты? С тобой тетя Кошка? А мы здесь мама кошка. А ты еще... Я кривый драма сера старый. Калитку старый двое. Какой я дворник без двора, я нынче беспризорник. Простите, если я вчера была пред вами виновата. Теперь наш дом сгорел дотла, впустите нас, котята. А мы, ребята, вчетвером давайте строить новый дом. Ряд за рядом бревна мы положим ровно.